В мае этого года в Пологовском районе автомобиль сбил девочку-подростка. Состояние было настолько тяжелым, что врачи не знали, выживет ли она. Благодаря неравнодушным людям ее удалось спасти. Сегодня уже выписали из больницы. Трагедия произошла в селе Чубаревка Пологовского района. Несшийся на полной скорости автомобиль сбил девочку. Состояние было настолько тяжелым, что несколько дней ее не решались вывести из районной больницы. Боялись, просто не доедет до областного центра. У меня была машина, я в коме лежала месяц. Больше я такого ничего не помню. Сочетанная черепно мозовая травма, открытый перелом бедра, перелом ребер ушиб внутренних органов, ушиб головного мозга э, с кровозлиянием в черепную коробку. Э, девочка находилась в отделении реанимации почти две недели. 8 э, дней на, в коме, без сознания, на искусственной вентиляции легких. То, что не помнит Даша, хорошо знают врачи. Трепанация черепа, несколько операций, ампутация. Три месяца понадобилось, чтобы буквально вдохнуть жизнь в Дашу. Самое главное, она сама хотела этого. Заново пришлось учиться говорить и двигаться. И каждый день принимать лекарств на полторы тысячи гривен. Дашу воспитывает мама. Средства на лечение нашел председатель облсовета Виктор Межейко, избиравшийся в депутаты по этому округу. Когда случилось горе, первым позвонил ему. Золотые руки врачей, сила духа у Даши сделали то, что она смогла вернуться к жизни. Но мы со своей стороны сделали все возможное для того, чтобы она ни в чем не нуждалась. Я попросил уважаемого бизнесмена в этом городе Евгения Анисимова. Он нашел возможность через фонд оплатить все лечение. 29 800 тысяч гривен были переведены из фонда на медикаменты. Потому что медикаменты, особенно в реанимации, шли очень дорогостоящие. Первая неделя в реанимации стала вопрос о жизни. И поэтому в этот момент были все все самые необходимые и вовремя лекарства и что по всей видимости, конечно, способствовало то, что она вышла. Хорошо, сейчас до дома еду уже. Сегодня Даша выписывается из больницы. Теперь фактически крестный отец Виктор Межейко проверяет, все ли в порядке. На прощание дарит айпад, мечту любого подростка обещает. Девочки будут помогать и дальше. Скоро она поедет на протезирование в Харьковский институт травматологии. Все за бюджетные средства. Потом будут еще консультации и плановая реабилитация, чтобы Даша из Чубаревки смогла стать полноценным гражданином нашего общества.